Я прочту вам отрывок из стихотворения Александра Трифоновича Твардовского «Василий Теркин». Твардовский с детства писал стихи. Участвовал в походе против Польши, в войне с Финляндией, а во время Второй мировой войны был назначен фронтовым корреспондентом. Также в послевоенное время он дважды был назначен главным редактором журнала «Новый мир». О награде. Нет, ребята, я не гордый. Не загадывая вдаль, так скажу. Зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медаль. И то не к спеху. Вот закончили б войну, вот бы в отпуск я приехал на родную страну. Буду ли жив еще? Едва ли. Тут воюя не гадай. Но скажу насчет медали, мне ее тогда подай. Обеспечь, раз я достоин. И понять вы все должны, дело самое простое. Человек пришел с войны. Вот пришел я с полустанка в свой родимый сельсовет. Я пришел, а тут гулянка. Нет гулянки. Ладно, нет. Я в другой колхоз и в третий вся округа на виду. Где-нибудь я в сельсовете на гулянку попаду. И явившись на вечерку, хоть не гордый человек, я б не стал курить махорку, а достал бы я казбек. И сидел бы я, ребята, там, как раз друзья мои, где мальцом под лавку прятал ноги босые свои. И дымил бы папиросой, угощая всех вокруг. И на всякие вопросы отвечал бы я не вдруг. Как, мол, что? Бывало всяко. Трудно все же. Как когда? Много раз ходил в атаку. Да, случалось иногда. И девчонки б на вечерке позабыли б всех ребят. Только слушали б девчонки, как ремни на мне скрипят. И шутил бы я со всеми. И была б меж них одна. И медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждет девчонка, хоть не мучай, слова, взгляда твоего. Но позволь, на этот случай орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Теркин. И вздохнул, и снова нет. Нет, ребята, что там орден? Не загадывая вдали, я ж сказал, что я не гордый. Я согласен на медаль. Александр Твардовский, в тот день, когда окончилась война. В тот день, когда окончилась война, и все стволы полили в счет салюта, в тот час на торжестве была одна, особая для наших душ минута. В конце пути, в далекой стороне, под гром пальбы прощались мы впервые со всеми, что погибли на войне, как с мертвыми прощаются живые. До той поры в душевной глубине мы не прощались так бесповоротно. Мы были с ними как бы наравне, и разделял нас только лист учетный. Мы с ними шли дорогою войны в едином братстве воинском до срока, суровой славой их озарены, от их судьбы всегда неподалеку. И только здесь, в особый этот миг, исполненный величия и печали, мы отделялись навсегда от них, нас эти залпы с ними разлучали. Вот так, судьбой своей смущены, прощались мы на празднике с друзьями. И с теми, что в последний день войны еще в строю стояли вместе с нами. И с теми, что ее великий путь пройти смогли едва наполовину. И с теми, чьи могилы где-нибудь еще у Волги обтекали глиной. И с теми, что под самую Москвой в снегах глубоких заняли постели в ее предместьях на передовой зимою 41-го. И с теми, что, умирая, даже не могли рассчитывать на святость их покоя последнего под холмиком земли, насыпанным нечуждою рукою. Простились мы, и смолкнул гул пальбы, и время шло. И с той поры над ними березы, вербы, клены и дубы в который раз листву свою сменили. Но вновь и вновь появится листва, и наши дети вырастут, и внуки. А гром пальбы в любые торжества напомнит нам о той большой разлуке.
И нам уроки мужества даны в бессмертии тех, что стали горсткой пыли. Нет, даже если б жертвы твоей войны последними на этом свете были, смогли б ли мы, оставив их вдали, прожить без них в своем отдельном счастье, глазами их не видеть, их земли, и слухом их не слышать мир отчасти? Что ж мы трава? Что же они трава? Нет, не избыть нам связи обоюдной, не мертвых власть, а власть того родства, что даже смерти стало непосудно. К вам, павшие в той битве мировой, за наше счастье на земле суровой, к вам наравне с живыми голос свой я обращаю в каждой песне новой. Вам не услышать их и не прочесть. Строка в строку они лежат немыми, но вы, мои, вы были с нами здесь, вы слышали меня, вы знали имя. В безгласный край, в глухой покой земли, откуда нет пришедших из разведки, вы часть меня с собой унесли с листка армейской маленькой газетки. Я ваш, друзья, и я у вас в долгу, как у живых. Я также вам обязан. И если я по слабости солгу, вступлю в тот след, который мне заказан. Скажу слова, что нету веры в них, то не успев их выдать повсеместно, еще не знаю отклика живых, я ваш. Я вашу укору слышу бессловесный. Суда живых не меньше павших суд. И пусть в душе до дней моих скончания живет, гремит торжественный салют победы и великого прощания.